Всем привет! Сегодня мы разберем такую частую ситуацию с холодильником. Это шум, посторонний шум из холодильника. Потому что люди мне часто пишут в комментариях: вот холодильник шумит, свистит, булькает, там, гремит, звенит. В общем, вот такие всякие применяются характеристики. И сегодня мы разберем конкретные каждый случай, в чем проблема и что с этим делать. Скажу сразу, что все решения данных проблем можно условно разделить на три группы. То есть первая группа — это в принципе нерешаемые проблемы, то есть вы ничего не сделаете, там идет у нас только замена. Второе — это когда можно сделать, но для этого нужно либо же самому обладать определенными навыками, либо же обращаться к мастеру, потому что там нужен специнструмент, нужно там все это дело вскрывать, делать какие-то сложные действия. И третья ситуация, когда можно исправить своими руками, без мастера, в общем, ничего сложного нет. Значит, смотрите, возьмем первую ситуацию. Это когда холодильник звенит. Можно сказать, звенит, дребезжит. В общем, такой звук с большой частотой. Можно сказать так, что когда две какие-то металлические поверхности друг об друга бьются с большой частотой, много раз, там, за минуту, за секунду. И в таком случае получается, что мы можем тоже эту группу звуков мы можем тоже разделить на две части условно. Значит, для того, чтобы нам понять, откуда она идет, нам нужно просто визуально, даже не визуально, как это аудио, ушами, в общем, понять, ушами и руками пощупать и проверить. И данный звук, он делится условно на две группы. Первая группа — это звуки, которые идут из компрессора. И вторая группа — это звуки, которые идут от трубок. Это разные ситуации, и они по-разному лечатся. Значит, как мы делаем? Мы просто-напросто берем, разворачиваем холодильник, включенный, он работает, звенит, и мы просто руками щупаем, все щупаем, каждой трубочки, ищем тот момент, когда звук начнет меняться. То есть, когда при нашем дотрагивании это меняется, тогда может быть. Значит, смотрите, где искать. Искать можно на трубках, которые возле компрессора, там сам компрессор. Можно искать внутри холодильника, то есть внутри холодильника, там где идут испарители, то есть открываем холодильную камеру, морозильную, разные бывают конструкции холодильников. В общем, все элементы, которые у нас снаружи холодильника находятся, мы их все по очереди щупаем и слушаем, и ищем то место, ищем такую ситуацию, когда звук начнет меняться от нашего прикосновения. То есть, когда мы его трогаем, звук меняется. Значит, смотрите, что касается звуков из компрессора. Компрессор — это у нас необслуживаемый агрегат. То есть, есть там такие умельцы, которые его там вскрывают болгаркой, потом заваривают. Но скажу, что эта ситуация, того не стоит. То есть, получается, что если у вас исходит звук внутри из компрессора, вы с этим ничего не сможете сделать, только компрессор под замену. Дело в том, что компрессор у нас там стоит на таких амортизаторах, то есть стоят пружинки, и в то же время он висит на трубочках. Когда он начинает звенеть, разные могут быть ситуации, но это механически наш мотор компрессора, сам эта часть, которая ротор, статор, она сместилась, либо же пружинка сломалась, либо же что-то там отломалось. В общем, это механическое повреждение внутри компрессора, и никак никто не может это починить, никто не может, и мастер тоже не будет вам вскрывать компрессор, поэтому в таком случае однозначно компрессор под замену. Следующая ситуация. Бывает такое, что исходят звуки от креплений компрессора, то есть снаружи. То есть, когда вы сам компрессор начинаете шевелить, вы понимаете, что он, например, соскочил со своих креплений. Он тоже стоит на резиновых таких подушечках амортизационных, и через них крепится к холодильнику. Но может быть со временем эта подушечка может там треснуть, отвалиться, резина теряет свои свойства. То есть это лечится просто без участия мастера, самому можно подставить туда какую-то резинку, и все, этот вопрос решается. Дальше следующая ситуация, когда у нас дребезжат сами трубки. То есть бывает такое, что трубки между собой соприкасаются и одна об другую звенит при работе компрессора. Значит, в таком случае что? Их просто подогнуть. То есть трубки эти холодильные, их можно гнуть.
ну, в разумных пределах, не надо, конечно, их там ломать, там под 90 градусов сгибать, но если чуть-чуть их раздвинуть, там отодвинуть, трубки могут соприкасаться между собой, трубки могут прикасаться, например, к какой-то стенке, к какой-то поверхности, вот. От этого происходит вот этот дребезжащий такой звук. Бывает такое, что дребезжащий этот звук происходит попросту от того, что у нас пустой холодильник. То есть от того, что холодильник не загружен, тоже может происходить. Когда у нас стоят пустые ящики, пустые полки на испарителях, вот, может возникать такой звук. Когда вы, например, что-то туда положили, оно прижалось, все, эта вибрация уходит. Это все решается очень просто. Можно подкладывать там какие-то резинки, вспененные материалы, можно туда наматывать там какую-то изоленту. В общем, любые способы, любые, которые вы можете только придумать, можно все использовать. Холодильнику от этого как бы не холодно и не жарко, вот ничего не меняется, вы никак не навредите. Главное, сами трубки эти не гнуть под большим углом резким. Теперь идем дальше. Следующая ситуация, это когда холодильник у нас получается как бы шипит. Шипит, люди еще говорят свистит, шумит. Вот, обычно такой звук доносится у нас из морозильной камеры. То есть там, где у нас капиллярка заходит в испаритель. Это абсолютно нормальное явление. То есть по сути у нас что такое выход капиллярной трубки в испаритель? Это такой переход как бы с очень маленького диаметра, там 0,6-0,7 мм, на большой диаметр, там миллиметров 8. Вот. И получается у нас такая ситуация, там ну как бы как форсунка, как распылитель какой-то стоит. Вот. И люди, когда прислушиваются, как бы слышат шипение такое, то есть вот происходит этот процесс распыления фреона, то есть ну, это нормально, это абсолютно нормально. То есть фреон, он выходит с этого маленького как бы с маленькой этой трубочки, с капиллярной, вот там 0,6-0,7 диаметром, в большую трубку, при этом он распыляется, и при этом тут же еще начинает как бы закипать, испаряться, вот от этого происходит вот это шипение, там может быть свист такой легкий, вот. Ну это абсолютно нормально, так и должно быть, я бы даже сказал так, что это хорошо, если такой он у вас там шумит, свистит, значит как бы фреон есть, он испаряется, и с вашим холодильником все нормально. Теперь дальше разберем следующую ситуацию. Эта ситуация у нас, когда холодильник булькает. Когда холодильник булькает, о, ребята, вот это уже как бы проблема. Это проблема, это как бы плохо. Значит, смотрите, булькает у нас масло, которое улетело в холодильную систему. По идее, когда работает компрессор, все равно какая-то часть масла, она все время циркулирует по системе. Но, во-первых, она циркулирует равномерно в небольших количествах, она перемешивается там с фреоном, вот, и она снова возвращается. Но холодильник, он может как бы со временем, например, либо же там некачественный компрессор стоит, он может как бы давать такой сбой. То есть компрессор начинает кидать масло. Компрессор начинает кидать масло, и вследствие этого у нас масло из компрессора перемещается в испаритель, в конденсатор, в общем, перемещается в наши трубки. Вот. И где нижние участки, вот где у нас эти идут петли, вот нижние участки, туда он перемещается, и там стоит. И без как бы мастера сделать вы ничего не сможете. Ничего. То есть систему, конечно, нужно распаивать, потом все это дело оттуда выдувать. Выдуть это можно, как бы победить это можно. Часто бывает так, что ну, масло там, я думаю, все равно какая-то часть остается, вот, но булькать он перестает. То есть как это делать? Можно просто воздухом выдувать, какая-то часть у вас вылетит просто с воздухом. Вот. Потом можно применять промывочный фреон. Есть промывочный фреон, там 200 какой-то, я уже не помню номер. Вот. Он, получается, этот фреон, он продается просто в бутылках. То есть в пластиковых бутылках, там литрами вот мы его покупаем. Покупаете его, и он, получается, что при комнатной температуре, ну, он практически как жидкость. То есть вот там вот где-то около плюс 20, там только он начинает как бы кипеть, там интенсивно испаряться. Но в принципе им можно пользоваться как жидкостью. То есть вы открыли бутылку, быстро там его набрали в шприц, например, и все. И с помощью этого фреона можно как бы его заливать и продувать. Этот фреон, он абсолютно не вредит системе никак. Но то, что вы достанете масло из системы, это еще как бы полбеды. Но компрессор ваш, скорее всего, что ему пришел конец. То есть
Без масла он работать нормально не будет. У него, как следствие, будет перегрев. Мы очень часто вскрывали такие холодильники, где в компрессоре было там 50 грамм масла, там 100 грамм масла. Ну, то есть в нормальном режиме у него должно быть там, ну, 300, 350, 400 грамм, там, зависит от компрессора. Вот. То есть, когда мы вскрываем и там видим 50 или 100, понимаете, да, что бывает такое, что больше, чем половина масла, она у нас улетела. И получается, что попала в трубки вот эти вот. Ну, в таком случае я вам скажу, что надо 10 раз подумать, стоит ли с таким холодильником как бы вообще заморачиваться. Потому что работы получается очень много. Следует делать такие холодильники только в том случае, если холодильник прям новый-новый, когда ему там 2-3 года, там он новый, хороший, какой-то брендовый. Вот. Но если это какой-то старый холодильник, то возьмите сюда замену компрессора, всю эту распайку, запайку системы, промывку, как бы, ну, большой вопрос, стоит ли вообще этим заниматься. Теперь следующая ситуация, это когда у нас холодильник, получается, что стреляет. То есть вот время от времени или хлопает, вот люди тоже говорят, происходят такие хлопки, как выстрелы. То есть холодильник работает нормально, все, ничего не происходит. Вот. Затем люди говорят, начинает хуже работать холодильная камера. Хуже работает холодильная камера, затем происходит хлопок, и холодильник дальше начинает работать. Работает какое-то время, может быть там сутки, двое, там трое суток работает нормально. Затем опять вот происходит у него такой сбой, начинает все разогреваться в холодильной камере, вот, начинают там портиться продукты, потом происходит хлопок снова. Значит, здесь речь идет у нас о влаге в контуре. То есть у нас в контуре присутствует влага, но она присутствует в очень маленьких количествах. То есть у нас происходит такая, как бы образуется ледяная пробка, но она происходит очень такая маленькая и слабенькая. Значит, если у нас ледяная пробка это будет большая, то есть если влаги в контуре много, в таком случае у нас при замерзании эта вся система забивается наглухо, и все, компрессор как бы останавливается. И дальше он уже качать не может. Вот. Но в такой ситуации тоже получается, что когда холодильная камера и морозильная камера, вот, они перестают работать, в таком случае у нас холодильник начинает нагреваться. Эта пробка начинает подтаивать. И как бы остатки этой пробки уже, ну, наступает какой-то такой момент, когда она уже не в состоянии удерживать давление. Вот, и эту пробку выбивает, как бы, и все. И холодильник снова возвращается как бы в свой рабочий режим. Пока эта как бы часть воды, как бы вот эти частички льда, вот они пока пройдут по системе, снова через компрессор, снова там через конденсатор, пока они снова соберутся в капиллярной трубке и там намерзнут, вот, ну, проходит какое-то время, проходит какой-то цикл. Значит, в таком случае получается, что без мастера, конечно же, не обойтись. То есть, скорее всего, что нужно холодильник вакуумировать, перезаправлять. Это как минимум, а то и менять масло в компрессоре. Потому что очень часто так бывает, что масло с водой образует эмульсию, и отвакуумировать нормально его не получается. То есть, вот эту воду из эмульсии достать нереально. То есть, в таком случае, ну, как бы, меняем масло, лучше всего вакуумируем, перезаправляем. В принципе, как бы холодильник может работать дальше. Значит, когда у нас вот этот хлопок происходит периодически, вот, это по сути тот же самый засор капиллярной трубки, но засор происходит льдом. То есть происходит льдом, и периодически его пробивает там то ли из-за того, что этого льда слишком мало, и он не может как бы наглухо перекрыть этот проход, то есть давление вырастает. Компрессор в принципе способен создавать давление очень высокое. Я компрессоры, когда проверяю, я докачиваю, там давление это доходит там, ну, до 30 атмосфер. Дальше я не знаю, может он и больше бы качал, я не знаю, сколько он способен создать. А дальше у меня нечем померить, просто я его выключаю для того, чтобы у меня там не порвало эти трубки, не испортился манометр. Вот, то есть это давление способно вполне выбить вот эту ледяную пробку, если она небольшая. Если у нас засор как бы не ледяной, не от влаги в контуре, то, конечно, такую пробку уже мы прочистить не можем. В общем, все, ребят, всем пока, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, все, до новых встреч.